Всем привет! Если вы думаете над тем, что подарить близкому человеку на новогодние праздники, на зимние праздники, то даю вам хорошую идею, а именно клавиатуру с кастомным орнаментом. В данном случае здесь такой красивый кастомный орнамент. На буковках написано Merry Christmas. Ну и в принципе это должна быть качественная клавиатура. В данном случае у меня пример в виде Royal Clutch. Она проводная, но в принципе это не мешает для комфортной работы. Здесь есть регулятор громкости. Ну и в принципе она довольно-таки приятно звучит. Относительно своих средств, скажем так. Не обязательно весь год сохранять новогодний орнамент. К этой клавиатуре есть в дополнение нейтральные кейкапы, на которых нейтральный, скажем так, цвет для повседневной работы. А именно новогодний праздник можно украсить вот такими кейкапами. Не обязательно, кстати, рассматривать даже эту клавиатуру, да. То есть не обязательно покупать непосредственно эту клавиатуру. То есть это как идея для праздника, для подарка. Вы можете выбрать готовое решение, а можете собрать ее сами, если умеете. Ну и напоследок немного тайпинга. То есть по тайпингу я делаю вывод, что это в принципе качественное решение. Всем спасибо.